Ну и денек же мы выбрали для отгрузки сена. Здесь на Алтае жизнь зависит от погоды и природных явлений. Сейчас полевые дороги превратились в кашу. Я договорился с соседним фермером о доставке двух КАМАЗов сена. Благо в этом году сена много и до сих пор есть излишки на продажу у людей. Пока договаривались, единственные 2 дня сухой погоды прошли, а все еще усугубляется тем, что на ночь стоит большой снег, и тогда о сене можно забыть вообще. Дороги переметет так, что никакой тракторист не поедет. А для тех, кто не видел предыдущие видео на канале Канистори, кстати, вы на канале Канистори, напомню, что после того, как мой жеребец ушел в старый табун, я закрыл лошадей в Ливаде и окончательно уже принял решение отказаться в этот год от тебеневки. Большая вероятность растерять свой косяк. И даже когда я верну жеребца, он, скорее всего, поведет всех обратно к себе домой. А мне это ни к чему. Ну а поскольку трава еще и в Ливаде вся подъедена за лето, вытоптана, мне понадобилось дополнительное сено. Итак, на колеса одели цепи, без цепей тут никак. В телегу входит столько же, сколько и в КАМАЗ, 13 тюков. Наша задача на сегодня загрузить и доставить 2 телеги тюков сена по горно-полевой дороге, в условиях метели и мокрого снега. Каждый тюк весит примерно 400 килограммов. В телеге получается таким образом около 5 тонн, 5200. И плюс телега, наверное, около тонны весит. В общем, как в старом анекдоте. А теперь попробуем со всем этим добром взлететь. Ну что, как думаете, вытянет тракторишка? Вот он, настоящий русский экстрим. Окна потеют, видимость очень ограничена. Скользим по снегу, трактор пока тащит. 2,5 километра нам тянуть. При этом один крутой подъем у нас и один крутой спуск. Не считая всех этих кашицевых луж под снегом, заболоченных мест. Нагрелся движок в гору. Сейчас заслонку откроет, поедем дальше. Ничего критичного. Петляем как зайцы, напрямую не пройти, поэтому приходится зигзагами в горочку. Ну что, МТЗ тащит, горку прошли, все, идем на спуск. Не пролезла телега в ворота. Приходится так разгружать. Зафигачили забор немножко, но не критично. Как в каком-то советском фильме про освоение целины. Трындец. Метель. До 18 метров в секунду ветер. Снег. А мы тут сено разгружаем. В городах мужики в ЖКХ жалуются, что хреновая работа. Бля, здесь бы попробовали. Ни в коем случае так не делайте. Если хотите развить хорошее хозяйство, это экономически невыгодно и нецелесообразно. Во-первых, все, что я сейчас раскидаю, половину втопчут кони, потому что они половину съедают, половину втаптывают. То есть им нужно по 2 тюка, или по 4 тюка вываливать, через некоторое время еще 4. Так будет экономичнее расходоваться сено. А так как я это все вывалить, все 26 тюков
Но у меня нет другого варианта. Ну, еще с учетом того, что у меня трактора нет. И когда кончится это сено, надо будет доставать резервное из изгороди, там где оно хранится. Это тоже то еще приключение будет. А снега здесь будет по пояс. На коне придется выдергивать стога. В общем, посмотрим, конечно, суть до дела, посмотрим, как это будет выглядеть. Лошади пока не поняли, какое им счастье привалило. Еще не разнюхали, что у них теперь запас сена есть на ползимы. Но они там доедают, пытаются доесть остатки, которые я им насыпал до того, дня 4 назад. Ну, у меня появился дополнительный расход 33 800 за 26 кубов сена. Но зато лошади довольны будут. Я спокоен. Ну и в целом можно не переживать теперь, что они убегут. Куда-то денутся. Я думаю, это хороший вариант. Но, повторюсь еще раз, экономически крайне нецелесообразный. Ну а в это время мой чубарый жеребец Терек соединился со своей старой семьей и развлекается с кобылами за 30 километров отсюда. Я его благо нашел, но, к сожалению, с первого раза не поймал, помешал табун лошадей, пришедший со стороны, вспугнул всех. Но в следующий раз, думаю, обязательно должно получиться. Вот уже и тракторист со второй порцией сена возвращается. Молодец, быстро работает. Не ленится. Итак, примерно 10 тонн практически разгружено. Надо собираться обратно, а я отстегиваю 33 800 рублей. Снег потихоньку улегся, а мне на обратном пути почему-то навеяло воспоминания из детства. Как мы с отцом на крайнем севере едем по тундре на ГТТ, это такой гусеничный вездеход, кто не знает, времен геологов и первопроходцев-геофизиков. Здесь, конечно, не тундра. Едем мы не на ГТТ, но эту смесь запаха дизеля, машинного масла и мужского пота не спутать ни с чем. По-моему, мы сегодня неплохо поработали. Я желаю всем плодотворной рабочей недели и помнить о своих близких. До скорых встреч на моем канале.